Устройтесь поудобнее в тихом месте, где вас никто не побеспокоит. Пусть ваша поза будет расслабленной, но поддерживающей. Закройте глаза. Мы начинаем долгое, медленное путешествие в место абсолютного покоя. Перенесите свое внимание на дыхание. Не меняя его, просто наблюдайте. Вдох и выдох. С каждым выдохом отпускайте напряжение сегодняшнего дня. А теперь позвольте своему воображению нарисовать уютную комнату. Вы входите в нее. Почувствуйте под ногами мягкий, пушистый ковер. Осмотритесь. Комната наполнена приглушенным, теплым светом. Мебель удобная, старинная, обитая мягкой тканью. Воздух чуть прохладен, но вы знаете, что здесь есть источник тепла. Ваш взгляд падает на камин. Подойдите к нему. Вы видите, как горят дрова. Слышите их тихое, мерное потрескивание. Присядьте в большое, глубокое кресло или растянитесь на мягком пледе прямо перед огнем. Теперь направьте все свое внимание на тепло от камина. Почувствуйте, как оно мягкими волнами окутывает все ваше тело. Лицо, руки, ноги. Оно проникает глубже в мышцы, согревая их, растворяя любые зажимы и тяжесть. Вы полностью в безопасности, ведь вас охраняет и согревает этот живой огонь. Прислушайтесь к симфонии уюта. Это треск полена, тихий шелест пламени. А теперь услышьте звук за окном. Это осенний дождь. Но он не грустный, а умиротворяющий. Он создает барьер между вашим миром покоя и внешней суетой.
Капли стучат по крыше, стеклу. Это монотонный, убаюкивающий ритм. Теперь же посмотрите на огонь. Языки пламени постоянно меняются. То желтые, то оранжевые, с вкраплениями синего у основания. Наблюдайте за их танцем. Не нужно фокусироваться, а просто позволяйте им проплывать в поле вашего зрения, как живой калейдоскоп. А теперь бросьте взгляд на окно. По мокрому стеклу струйками стекают капли, за которыми проступают размытые очертания огней фонарей и желтых осенних крон. В таком состоянии глубокого покоя к вам могут приходить мысли или воспоминания. Не гоните их. Представьте, что каждая мысль — это одинокий лист за окном. Она появляется на мгновение в свете фонаря, а дождь мягко смывает ее, унося прочь. Вам не нужно за ней следовать. Просто наблюдайте, как она приходит и уходит. Если приходит беспокойство или тревога, то представьте, что вы складываете ее в воображаемую шкатулку и ставите на каминную полку. Сейчас вам не нужно о ней заботиться. Вы в безопасности. Здесь и сейчас есть только тепло, звук дождя и покой. Постепенно начинаете возвращать осознание в свое физическое тело. Медленно пошевелите пальцами рук и ног. Запомните это ощущение тепла, безопасности и глубокого уюта. Знайте, что вы можете возвращаться в эту комнату в своем воображении, когда вам это потребуется. А теперь сделайте глубокий, освежающий вдох и медленный, спокойный выдох. Очень мягко, в своем темпе, откройте глаза. Возвращайтесь
в бодрствующее состояние, сохраняя внутри частичку тепла от камина и тишину от осеннего дождя. Пусть эти медитации дарят вам ощущение тепла и защищенности.